Подводя итоги, можно сказать, что это полноценный городской автомобиль, который подойдет как для начинающих водителей, кто только сдал на права, так и для какого-нибудь семейного бюджета. Он очень сильно сэкономит ваш семейный бюджет, но, к сожалению, с маленьким багажником. Автомобиль был привезен из Кореи, подобран нашими специалистами. Кадры подбора мы вставим в видеоролик. Добрый день, дорогие друзья, с вами компания Savin Import Auto. Сегодня у нас на обзоре Kia Morning 2020 года выпуска с минимальным пробегом